конечно, начинать с 0-1 всегда тяжело. Это такой легкий, легкий шок, можно сказать. Но, не знаю, тяжело, тяжело, наверное, перестраиваться с чемпионата Украины на Лигу чемпионов, потому что совсем другие скоростя и совсем, совсем по-другому нужно мыслить намного быстрее, принимать решения, и знаете, когда играешь в чемпионате, это совсем одно, а ты потом выходишь ли у чемпиона, нужно какое-то время, чтобы приспособиться к этому. Я даже не знаю, на что это списать, на психологию или на, на что-то другое, но, конечно, вины с себя там не, не снимаю. Это чисто моя вина, то, что я там не реализовал два момента. Такие моменты нужно реализовывать, тем более в таких турнирах, если, если мы хотим выигрывать.